Ребята, всем привет! Значит, что я хотел вам сегодня показать? Очень интересный один моментик такой. Вроде как есть неисправность, а вроде как и нет. И вот непонятно. Ну, давайте посмотрим, а потом там все уже и решим. Yamaha Phaser. И так же, как на большинстве снегоходов, на нем есть система безопасности от залипания тросика. И вот эта система безопасности, так называемый торс, у нас сейчас она немножечко прихрамывает. Сейчас я вам покажу, как это выражается. Снегоход заглох. Видите, как только я нажимаю газ, что-то происходит. Он вроде бы и не совсем глохнет, но как-то... Теперь смотрите. Вот здесь, ну, есть какой-то микрик, какой-то есть. И причем что-то вот здесь вот поджимается. Смотрите. Вот эта часть. Видите, она ходит. То есть я еще газ даже не нажал, а она уже ходит. И у нас получается, что когда мы вот здесь вот нажимаем, а ну давайте заведем. Сейчас попробуем вот здесь нажать. Понятно, что вот здесь что-то нажимает, и система торс срабатывает. Так, теперь наша задача сейчас расшплинтовать вот этот вот узел. Вот этот вот есть маленький шпринтик. Мы его сейчас расшплинтуем, вынем и посмотрим, что же там вот эта вот штука, она нажимает. Вот здесь у нас вот этот шплинтик. Угу. Шплинтик у нас успешно вот сюда вот демонтировался. Малюсенький такой вот. Поэтому вот это, ребята, просто вот смотрите, какого это все размера. Вот, и старайтесь это не потерять. Так, раз. Дальше едем. Шайбочка. Дальше едем. Так, вот здесь что-то вот такое прям много всяких каких-то шайбочек. Оп. Так. Шток металлический. Так. Ага. Ага. Так, сверху шайбочка была. Так, и вот здесь вот это шляпа. Ничего тут не отскакивает. Вроде бы ничего не отскочило. Очень хорошо. Так, это у нас подогрев курка. Так, давай фонарик теперь. Там что-то.
Как кнопочка какая-то, наверное. Вот кнопочка. Она что, металлическая, пластиковая? Пластиковая. Пластиковая. А что там за кнопочка? Как-то она должна нажиматься. Вот эта кнопочка у нас плохо нажимается. Ну, вот я надавливаю шилом. Ну, давай ручку раскрутим тогда. Располовиним сейчас ручку. И посмотрим. Дай-ка фонарик. Так, тут. Вот, видите, вот сама эта прорезь, она овальная. И овальная она сделана для того, чтобы вот как раз вот этот вот микрик туда-сюда, туда-сюда он ходил. Ну-ка, разъедини, что там. Ну. Вот, ребят, смотрите, вот это вот средняя получается часть, вот она такая блестящая, это вот как раз он этой частью нажимает на эту кнопочку. Так, кнопочка, где она? Как нам от дела разобрать? Что там? Болтик. Ну-ка, давай откручивать болтики. Так, ты там не урони ничего, чтобы если вдруг начнет рассыпаться. Значит, и в Ямахе, друзья, присутствует система торс. Но это от обледенения тросика. Допустим, такая ситуация, что у вас тросик замерз, вы летите на полный газ, курок газа отпускаете, а снегоход продолжает движение на полном газу. Вот чтобы такого не было, вот и существует система вот эта торс. Так, это мы вот так. Угу. И вот так. И вот так. В общем, вот это вот так. И оно нажимает и отпускает. Нажимает, отпускает. И в принципе все работало-то исправно. До какого момента? До того момента, наверное, когда мы его помыли. Дай вот сюда тряпочку накину. Так, и теперь, я думаю, может быть, раз это все не совсем легко разбирается, может нам это дело умаслить? Как вы думаете? В принципе-то все работало. Так, куда его дело-то? Этот вот он. Ага. Вот все нажималось так. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. Ну, давай компрессором еще продую на всякий случай, дашь? Может быть, там какая соринка, мусоринка. Хер ее знает. Вот, ребят, все же работало и газовало. Мы его помыли, почистили, и вот вам раз. И вот вам два. Может быть, там какая сориночка попала, может быть, еще что-то. Но, думаю, должен быть какой-то результат. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. Все нажимается. Ну что, пробуем? Давай, собираем, скручиваем и заводим. Ребят, может быть, на самом деле загрязнились вот эти штучки. То есть они в курке газа стоят. Вот я для сравнения вам покажу. Одну я продул, а вторую еще нет. Вот. Может быть,
в этом какая-то проблема, но... Вот. Держи-ка. Вот видите? Вот стали вообще абсолютно как новенькие. Так, теперь это отсюда. Естественно, если мы сейчас начнем без вот этого штифта газовать, хорош, то у нас ничего не получится. То есть торс, система безопасности. А давайте попробуем. Да, вот все-таки эксперимент. Ну вот, ребят, в принципе, он так и газовал. Вот. Так, теперь у нас сверху вот эта штукенция. Чик. Чик. Ну, ходит вообще легко. Так, и теперь пробуем, что у нас получается. Короче, этот микрик, Подстерся флажок. может быть, подстерся от времени, может быть, хрен его знает. Тут еще вот глянь, это все, это же вот так вот, покажи, вот с этой стороны. Тут уже, вот видишь, это же все вот так, вот так, вот так. Тут ходит. Вот так вот. Можно так, можно так. Блин. А вот глянь, кстати, вот так вот наискосок делаю, вот отсюда покажи. Вот так вот наискосочек. И все работает.
Короче, ребят, с этим нужно бороться. Нет, это не езда вот в таком положении, когда это трын-прын, дрын-брын. Это не езда, я вам скажу. С этим надо как-то бороться. Я понимаю, что он вроде как подстерся немножечко. Блин, ну подстерся. Ну, может он там двигается как. Хрен его знает, но надо разбирать. Короче, нужно ее разбирать, смотреть, что там с этим флажочком. То есть, когда мы его прижимаем, он все четко. Как только прижатие прекращается, через раз все это дело. А это, как вы знаете, такая не езда. Раскручиваем и уже все, надо разбирать. Так. Так, вот это у нас идет подогрев курка. Вот он. Так, вот отсюда он всовывается. Вот так, дрынк. А вот это... Ну-ка. Ага. Вот у нас еще два болтика. Может, вот это как раз она и выдвигается, контактная группа какая-то. А может, у нас сейчас все тут разлетится и будет контактная группа. О, лунается. Бамц. Бамц. Так вот, друзья, вот она, эта вся контактная группа. То есть, получается, вот это у нас вот кнопка старт-стоп. А вот он, этот микрик и есть. Если мы сейчас заведем, нажмем вот этот микрик и просто тросиком погазуем, то все будет работать. Да? Давайте сейчас пока без микрика показываем. Такое чувство, что он не работает. А как его прозвонить? Да? Дай-ка я его продую. Вот там может быть, я и зря это в него нахерачил-то. Глянь, а тут ведь раскрывается. Вот, видишь? Две вот эти штучки. Трынк, трынк. И вот третий саморезик. И там пружинка, я видел, очень маленькая. Вон торчит пружинка. Сейчас все это в разные стороны. Вот тебе и микрик. Да? Ну, будем поаккуратнее. Так, одна отстегнулась, вторая тоже. Так, так, что-то вот разбирается. О, так, смотри. Ну, понятно, вот этот ползунок, он, то есть, тын, включает, выключает. Там он почему-то бегает. А, вон, вот контакты.
И вот тут контакты. Вот они, микрика этого. Может их просто почистить. Как думаешь? Так, и получается, что у нас? Когда мы вот это нажимаем. То есть он бац и прилетает в контакты. Бац отлетает. То есть просто вот эту вот контактную группу немножечко почистить. Вот это немножечко почистить. Я бы не сказал, что тут прямо грязно. Вот это подпружинено. Это тоже подпружинено. Дуть сюда не буду. Так, а тут что? Ну, тут тоже все чистяк. Прям даже все блестит. Ничего тут это. Так. Закрываем. Может, у нас что-нибудь со свечами? Да нет, ну я же нажимаю, а он ни хрена. Ну вот так вот, так-так. Тут все защелкнулось. Тык-тык. Тык-тык. Тонко. Скорее всего, что-то попало, наверное. Не было контактика. Вот, сейчас все заработало. Открывай дверь, угорим. Фу, бля. Так. Вот это. Так, ну что, все собрали мы на место. Пробуем, тест. Ну, в общем, все работает. Вот как-то так.
Итак, ребята, вы сами все видели. Я там пару-тройку кругов нарезал. Все работает. Микрик у нас уже не стреляет, обороты развивает. Сейчас нам нужно произвести самодиагностику. То есть посмотреть, что как исправно работает, что не работает. И, значит, входим мы в режим самодиагностики следующим образом. Включаем кнопку красную вверх, положение вкл, зажигание выключено. Зажимаем две кнопочки Select и Reset. Держим 3 секунды, включаем зажигание и держим еще 8 секунд. У нас появилась надпись «Диагностика». Мы отпускаем клавиши и еще раз обе нажимаем. И мы вошли в режим самодиагностики. Пункт 1. Значит, ребята, здесь будут участвовать вот эти две кнопочки. То есть вот это переключает следующий пункт, это следующий пункт, это следующий пункт, это предыдущий, возвращает на предыдущий. И вот эта кнопочка будет работать, подогрев ручки. То есть вот эти 3 кнопки у нас работают в режиме самодиагностики. Так, ребята, буду пользоваться суфлером, потому что вот все это по памяти я не помню. Итак, друзья, под номером 1 датчик положения дроссельной заслонки. Значит, показания должны быть нижний предел от 15 до 18 и верхний предел от 95 до 100. Значит, мы нажимаем курок газа и видим, как у нас показания начинают плавненько расти. И мы до отказа нажимаем, в нашем положении 98. Вот что у нас, друзья, получается. Мы нажимаем, отпускаем, эти показания меняются. Датчик должен работать без скачков, без перепрыгивания. Переходим к следующему параграфу. Это у нас датчик разницы давления впускного коллектора. 101. Не знаю, что это. Никакая тут самодиагностика не запускается. Вот. Но что-то показывает, какую-то разницу давления. Не знаю, что это. Дальше 4. Это у нас... Не знаю, что. Ну, чего-то 100. Пробовали все, чего-то 100. Дальше 5. Это температура воздуха впускного фильтра. То есть 9 градусов. Ну, близко к настоящему, потому что мы только что его загнали из холодного. 6. Это у нас будет температура охлаждающей жидкости. Мы ее заводили, у нас уже сейчас 14 градусов. 7. Импульс скорости. То есть, ребята, если сейчас провернуть гусеницу, немножечко снегоход прокатить вперед-назад, то здесь будут какие-то показания. Ну, то есть, нужно дать движение. А вот так как я на нем сижу, движения не будем делать никакого. Переходим к 8 пункту. Это у нас питание топливного насоса. Мы видим, что топливный насос заработал. Если мы сейчас перейдем на 7 пункт. То есть 8 здесь нет, сразу 9. Вот на 7. Раз, переходим на 9. Слышим, заработал бензонасос. Дальше у нас перепрыгивает сразу на 24. И вот это, друзья, тот самый микрик, о котором я вам и говорил. Вот смотрите, оп, он у нас перескочил на on. Я его держу, оп, он у нас перескочил на off. И вот так это происходит. On, off, on, off, on, off. Ну-ка, попробуем, если мы включить диагностику. Ничего не включается. Так, переходим к следующему пункту. Это обогрев ручек. У нас положение 26. Обогрев ручек можно запустить вот этой клавишей. То есть мы нажимаем, у нас показывает неисправность двигателя, потому что обогрев ручек, друзья, у нас не работает. У нас в обрыве
обогрев ручек. 27. Обогрев курка. Вот вам, пожалуйста, запускаем диагностику. Тык. У нас показывает, что неисправность. Неисправность. Так, дальше мы что? 30. Подожди, а может быть, запускаем диагностику. То есть там должно быть 120 секунд. 120 секунд, может быть, будут греться. То есть у нас вот эта ручка не в обрыве, а вот левая в обрыве. И сейчас должно, если все исправно, должно быть нагревание. Ну, что-то никакого нагревания не идет. Вот эти места, они более чувствительные, друзья. Вот так. 120 секунд это 2 минуты. 120 секунд это 2 минуты, да. Но за 2 минуты должно что-то быть. Не знаю, вот должно загораться неисправность, не должно. Но сейчас перейдем к следующим параграфам. И там уже увидим, загорается неисправность или нет. Но я знаю точно, ручки у нас в обрыве. Катушка зажигания первого цилиндра. Запускаем диагностику. И что у нас? Так, что-то моргает. Пять раз моргнула. Ну, по сути, должна катушка 5 раз дать искру. Так, следующее. Раз. 5. Да, 5 раз моргает, это вот 5 раз дает искру. Раз, два, 3, 4, 5. 31. Так, дальше. 36. Форсунка первого цилиндра. 36. Форсунка первого цилиндра. Да, бензонасос работает. И я слышу, что как раз вот 5 морганий происходит и 5 раз щелкает. Да, значит, 37-е форсунка правого цилиндра, второго. Так, дальше переведем в следующее положение. 50. Это реле системы впрыска топлива. Нажимаем. И мы слышим, что реле работает исправно. Переходим к 51 позиции. Это у нас реле вентилятора охлаждения. Вот вам, пожалуйста, вентилятор тоже сейчас несколько раз включится. Наверное, тоже 5 раз. Да. И следующие две позиции, это у нас связано с головным светом, ребят. Я сейчас включу, не знаю, есть подозрение, что одна позиция это под номером 52, это ближний свет, а под номером 59 это дальний. Ну, есть такое предположение. Позиция 52. Запускаем диагностику. Раз. Есть свет. 2. Ну, тоже, наверное, 5 раз моргнет. И я вот вижу, куда он на заборе светит. Так,
Теперь запускаем следующую позицию и точно так же. Ну, вроде как пониже. А вот это... получается, там, наверное, реле дальнего-ближнего, она моргала, а это вот просто горит. 59. Дальше. Переходим к следующей позиции. Позиция под номером 60. Здесь у нас горят нули. Запускаем какую-то диагностику, ничего не происходит. Непонятно, написано код неисправности. А что код неисправности? Вот, дальше переходим мы к 61 позиции. Это у нас ошибки, которые, друзья, были. Запускаем. Ничего. Запускаем. Ничего. То есть ошибок у нас нет. Почему? Потому что мы их до этого стерли. Переходим к позиции 62. Ошибки, сброс ошибок. Так. Зажимаем, держим. Так. Ну, мы их сбросили. Ничего здесь у нас нету. Дальше 40-е. Нет, 70-е. Контрольный номер прошивки. От 0 до 250. Ну, тут ничего тоже нету. И дальше мы, когда переключаем, мы опять возвращаемся к первой. И так вот по кругу будет это все, ребята, гонять. Вот. Для того, чтобы выйти из системы самодиагностики, либо выключить зажигание, либо опустить красную кнопочку. Вот так. Надеюсь, был полезен. Давайте сейчас уже заведем. Покажем, что у нас тут все работает. Ребята, вот такая вот моргает у нас ошибочка. 81-я. Это обогрев ручек не работает. И причем, пока вы это не почините, вот эта вот желтая лампочка, она так и будет моргать. И неисправность двигателя, посмотрите еще раз, вот так и будет вот этот вот гореть check engine. Вот это вот. Вот видите, я только включил зажигание, он сразу показывает ошибочка 81 и все. И неисправность двигателя. И вот эта вот желтая лампочка будет моргать всегда. Вот это, конечно, очень неудобно. Из-за такой мелочи, обогрев ручек, и вот это все моргает. До этого было тут несколько неисправностей по микрику. То есть, вот эти ошибки, они 81, потом 24 и следующие. То есть, когда у вас есть какие-то неисправности, вот эти неисправности так и будут моргать. Еще смотрите, какой тут косячок, с которым я никак не могу справиться. Здесь у нас МПH. МПH говорит о том, что у нас измерение идет в милях. Я сейчас выключу зажигание и заново включу. И смотрите, что рядом с милями у нас есть километры в час. Давайте еще раз посмотрим. Вот здесь с левой стороны сейчас у нас будет, вот они, километры в час. То есть, как перевести его в километры в час, я никак не нашел информации, и тыкали мы все кнопки, никак опять мы не пришли ни к какому знаменателю. И зажимали, и ничего не получилось. В общем, вот так, друзья. Итак, спасибо, что смотрите. Подписывайтесь, комментируйте. Я читаю ваши комментарии. К сожалению, нет времени отвечать, друзья. Вы уж меня за это простите. Но вот как-то так. Надеюсь, что был полезен. До встречи и пока. Ребята, и хотел сказать вроде бы уже по скрипту, но ладно, бонусом еще один лайфхак вам сейчас скажу. Вот смотрите, то есть когда снегоход там на бачок заваливался, вот у вариатора одно ребрышко у нас пострадало. Просто намечаем равномерно все ребрышки вот так, чтобы не было дисбаланса, и выпиливаем болгарочкой.
Вот. И у нас получается, что развесовка теперь одинаковая.